На связи с нами из Мариуполя депутат городского совета Александр Ярошенко. Он сегодня ездил по больницам, он контролировал ситуацию и, наверное, у него есть какая-то информация более свежая. Александр Александрович, вы меня слышите? Есть связь? Сейчас. Проблемы небольшие технические. Есть. Александр Александрович, да. слышите, да? А какая у вас информация последняя по количеству погибших, куда их развозят, оказывают ли им помощь медицинскую? Ну, я вас хочу поправить, я вас не контролировал, а я сейчас говорил с товарищами в больнице, которые послали, и на 7 часов вечера картинка такая, погибших 30 человек. 96 раненых. Из них 85 в 30 человек, 23 человека это те люди, которые погибли на месте, которые привезли судебно а, за экспертизу. А 7 человек погибли в больнице 4 Из них 5 человек погибли. Когда их привезли туда уже по дороге, один от инфаркта и два человека за последние 4-5 часов. Это, тяжело, это тяжело. Здесь еще я, Алексей Мацука. Добрый вечер. Скажите, пожалуйста, как местная власть, Юрий Хатлубей и прочие реагируют на данное происшествие? Насколько быстро приехали скорые помощи, спасатели? А, и как я, быстро я, людей смогли госпитализировать? А, все работает очень слаженно. А, все понимают, что это большая трагедия для Мариуполя, для страны. А, все службы сработали синхронно. Поверьте мне, что никто не мог подумать, что эти э, убийцы-негодяи могут обстрелять мирное население, когда мы находились на рынке все люди. И, честно говоря, э, очень быстро сработали службы, а для врачей не привыкать, так как мы находимся в зоне АТО, и больницы начали принимать сразу больных. И, поверьте мне, не было никакой ни паники, все работали слаженно. Медикаменты есть, кровь есть. А единственная просьба ко всем волонтерам, чиновникам, депутатам не мешать. Не скажите, да, понятно. А скажите, что происходит непосредственно в больницах? Хватает ли коек и хватает ли мест так, врачей, чтобы скажу, все быстро что оперативно хватает. реагировать? Четвертая больница, это порядка 30 человек находится. Первая 30, 15, 20 человек. Пятая больница. Больницы все время мигрируют. Вторую больницу уже подключили а коек хватает. человеческий фактор на пределе, но доктора, медсестры, санитарки, все включились в этот процесс. Медикаментов хватает. На сегодня, на день, на вечер все хватает. делается то, что нужно делать больных. Принимают больных, оперируют больных, капают, устанавливают имена, фамилия погибших, потому что половина неопознанных или без документов были. И, честно говоря, медицинская служба работает слаженно. Mm -hmm. Что касается городских властей, они перевозят людей, расселяют в садиках и в школах. Все понимают, что это трагедия. На сегодня вся Украина включилась для того, Да, чтобы... да. У, у Виталика Сизова тоже вопрос есть. Виталий. Да, у меня вопрос. Как вообще город реагировал на обстрел? Не было ли паники у людей? И сейчас много информации о том, что якобы штурм города. Ощущаете ли вы штурм какой-то, панику, напряженность? А, знаете, я вам скажу, что не, не, то есть было бы неправильно сказать, что мы привыкли к этому, но мы как бы готовы были к тому, что это может рано или поздно произойти. Как-то была надежда о том, что может быть пронесет, не пронесло. И мое личное мнение, ну нельзя с бандитами договариваться, вести какие-то переговоры, перемирия. То есть рано или поздно, вы понимаете, чем больше мы договаривались, чем больше пружина сжималась переговоров, соглашений, тем больше она исцелена. Вы посмотрите, 30 человек. 30. Это такая трагедия, вы даже не представляете. Ну голову не укладывается. Минуты 30 человек нет. А ну а как город вообще? чувствует себя горожане защищены? Защищенные... Те, кто на левом берегу, э, ну, благодаря информации, то есть я думаю, что и городскому совету, и сайту городского совета нужно информационно каждый пол, пол, полчаса взять на себя информационное как бы, оповещение жителей Мариуполя, что происходит. Есть провокаторы, есть люди, которые говорят о том, что поехало 20 установок там, заехало 10 там, начинает стрелять, там обстреляли блокпост. А, ничего не проверяется до конца и как бы элемент паники как бы есть и его засылает, но население реагирует, понимаете, очень много не могут отойти от шока. А, уже поставили оборвать. вопрос. Вот последний вопрос у нас к вам. Скажите, вы видели на улице людей, которые называют себя представителями ДНР, ЛНР или ополченцами, как угодно. Есть они сейчас на улицах Мариуполя с русскими флагами или без них? На улицах Мариуполя анонсов таких людей нет. Они просто боятся об этом сказать. Мариуполь на сегодня остается украинским городом. Здесь очень много патриотов. И поверьте мне, что сегодняшняя трагедия окончательно поставила точку вопроса. Если там представители ДНР пророссийские, сегодня все стали поняли, что мы одна страна, мы одна нация. То, что мы любим свой город, то, что мы гордимся тем, что мы живем в городе Мариуполь. Спасибо, Александр Александрович, за ваше включение в наш эфир. Я думаю,